Друзья, рад приветствовать вас на моем канале. Сегодня с вами мы будем изготавливать банкетку буквально по рецепту. А в конце этого видеоролика вас ждет долгожданный розыгрыш. Для начала необходимо напилить заготовки боковых стенок и верхней крышки нашей будущей банкетки. Размер боковых стенок двух разных размеров. Вы видите их на экране, включая размер крышки. Следующим этапом приступаем к сборке. Соединяем боковые части между собой, как показано на видео. Затем из бруска, в моем случае это брусок 30 на 40 мм, пилим своего рода раму, каркас под внутреннюю часть банкетки. Их размеры также указаны. Крепить их можно с помощью клея по дереву и саморезов. Далее можем установить ножки или опоры, кому как удобно. Я изготовил их из того же бруска 30 на 40 мм, склеив между собой. Продолжаем строить. В данном случае эта часть рамы будет предназначена для усиления общей конструкции. Далее смело можем монтировать крышку и наносить разметку. Все размеры также будут указаны.
Отверстие под утяжки делаем сверлом по дереву от 7 до 10 мм, в моем случае 10. Также не забываем и про усиление самой крышки. Также не помешает обработать наждачным кругом острые грани всего короба. Настало время покрыть лакокрасочными материалами наши опоры. Это можно было сделать и немного раньше, но я счел данную последовательность более правильной. Чтобы уберечь опоры от повреждений во время работы, обклеиваем их малярным скотчем. В роли обводного профиля мы используем веревку диаметром 6 мм. После приступаем к поклейке поролона. Его маркировку и толщину вы видите на экране. Верхний, тонкий слой поролона мы прибиваем скобами под наш обводной кант, чтобы создать четкую линию мягкой части крышки. С помощью шлицевой отвертки проделываем отверстия в поролоне с нижней части крышки, тем самым намечая их сверху.
Далее нам понадобится заточенная труба диаметром 30 мм для высверливания поролона. Старайтесь совмещать центр трубы с намеченным отверстием на крышке. Затем нам понадобятся мебельные пуговицы. Если нет возможности их изготовить, то вы всегда можете заменить их покупными стразами, которые можно приобрести в швейном магазине. Нехитрым способом вычисляем нужный размер ткани, естественно с запасом. И далее делаем разметку, как показано на экране. Приступаем к обтяжке. Тут все просто. Протыкаем иглой в намеченное ранее место, продеваем нить пуговицей и тянем до основания, то есть до фанеры, пристреливая скобами.
Закончив с пуговицами, приступаем к формированию утяжек. Делаем это в одном направлении, сверху вниз, подобно рыбьей чешуе. Пристрелку к боковым частям короба начинаем с углов, а уже потом укладываем торцевые складки. Теперь можем приступить к разметке боковых частей короба, так называемого буфера. Обратите внимание, все 4 части размечены с запасом на то, что они будут огибать поролон на торцах. Декоративный кант поможет нам подчеркнуть разницу между верхней и нижней частью банкетки. Крепим его смежно параллельному кантику под тканью.
Следующим этапом крепим сшитый нами чехол, предварительно вывернув его изнаночной стороной наружу. Крепить его начинаем с углов и далее по кругу. Зафиксировать чехол вплотную к декоративному канту нам поможет толстый картон. Нарезав его полосками шириной 15 мм, пристреливаем их все под тем же кантом. Далее клеим мягкую часть боковых сторон. Для этого мы используем поролон толщиной 20 мм. Чтобы наши углы казались немного скругленными, срезаем канцелярским ножом кромку не более 10 мм. Затем опускаем углы нашего чехла на короб один за одним. Снимаем малярный скотч с наших опор и пристреливаем чехол к нижней части короба, начиная все с тех же углов и далее по кругу. Вокруг опор пробиваем второй ряд скоб, так как, срезая под корень остатки ткани, есть шанс того, что она распустится и сползет наверх.
Заключительным этапом прибиваем обивочный материал к нижней части банкетки. Ну вот, друзья, теперь вы собственноручно смогли изготовить банкетку. Уверен, для многих из вас это не составило много труда. Что касательно розыгрыша, то мы проведем его по вашим комментариям под этим роликом, выбрав 2 победителей случайным образом, но только после того, как это видео наберет 5000 лайков. Спасибо за внимание, друзья, до новых встреч!